Вы никогда не поверите, что проделывает эта байкальская нерпа, чтобы не погибнуть под слоем льда. Озеро покрыто льдом, а запасы рыбы заканчиваются. Но задерживать надолго дыхание она не может, однако у нее есть гениальная стратегия, как выйти из этого положения. Она отплывает все дальше и дальше от старой отдушины и выдувает пузырь воздуха подо льдом, создавая послушный карман. Байкальская нерпа дышит при помощи этого кармана. Вскоре под действием кислорода образуется новая отдушина, которая позволит путешествовать еще дальше в поисках пищи.